Здравствуйте. Сейчас мы начинаем пресс-конференцию конкурсного фильма «140 километров к западу от рая». И с нами на связи режиссер фильма Селина Рузе, Франция. Hi, let's start a press conference of competition film A Distant Thought in the Jungle. And here is our director, Селина Рузе from France. Hi, Селина. Hi. So, and sorry. And William, he's my translator. So, I have one question. How long have you been shooting the film, and what difficulties have you met? Bon, je vais faire en français. J'ai filmé plusieurs fois, on va dire en tout 2 fois 3 semaines, mais en y étant allé 3-4 fois. There were 2 shooting phases, both 3 weeks long. Yeah. Mais ça s'est étalé sur plus de 5 ans. But there were 5 years between the 2 shooting phases, one in 2014 and the other one in 2019. I'm sorry, I will translate. Okay. Было 2 съемочных блока по 2-3 недели, но суть в том, что между этими съемочными блоками прошло 5 лет. Continue, please. I will try in English and you will help me. There were many difficulties, and the first one was that it's a very violent place where there were tribal wars. So I had to choose the right moment to go there. And the last time, do you want to translate? Oh, it's okay. I'll translate. Сложность заключалась в том, что это, в принципе, очень жестокое место, и надо было понять, в какое время можно приехать. For example, the last time there was an earthquake that was right in the place where I was filming, and this elicited a lot of violence. So the main filming stage was made possible because they sent militaries on the ground that allowed the peace to come up. Основная сложность заключалась в том, что когда я снимала, там начинались активные, то есть там было очень много насилия, и во время основного съемочного блока тоже. И в частности во время последнего съемочного блока там усилилось военное напряжение в этом регионе, и, собственно, власти также не давали свободно снимать. And the main difficulty as well was that I wanted to follow the process of clan vetting, identification of the clan, and the falling of the money, the fall of the money, like the distribution of money. I wanted to film that, but it was very difficult to anticipate and be able to have the visa, etc., and to travel there. And in the end, money never went there, wasn't distributed. The money never came. Yeah, you understand? Yeah. Yes. Основная сложность была в том, что я очень хотела снять процесс получения денег и доставки и передачи денег, но, к сожалению, невозможно было почти это снять, потому что сложно было очень, во-первых, сложно было получить визу для того, чтобы снять этот процесс, а во-вторых, деньги так и не были доставлены тем, кому они предназначались. Please continue. No, among a lot of other difficulties, like the death of the very important member of the clan, and this film there were so many obstacles on my way, but we were also very helped with the clan who really welcomed us and helped us doing this film.
Было очень много сложностей во время всего процесса производства этого фильма, но нам очень помогал клан, который приютил нам и который является одним из основных, его представители являются одним из основных героев этого фильма. Если есть какие-то вопросы, да, пожалуйста. Первое. Скажите, что такое кланы? Что такое кланы, объясните. Второе. Вот там была фраза, что земля, которая принадлежит коренному населению, я так поняла, не может продаваться. Они ее просто отдали или как вообще? Как это получилось? Sorry, можно я переведу тогда, да? First two questions. Please explain what is a clan. За что тогда деньги получили? And it was said in the film that the land, which is a property of a clan, it can be bought and it can be sold, but clan had lost the land. Did they get money or not, or did they give this land free? For free. The clan. What is a clan? Is the first question? Yeah. The first question is what is a clan? What does it mean generally? Okay. Well, the clan is une famille élargie. Is a broadened family inside a tribe. You can. Племя. It's a broadened family inside a tribe, but the difficulty is that more than 60,000 landowners were affected by this gas plant. Yeah. They were concerned. You mean il y avait 60 Ils ont été affectés. 60 000 propriétaires terriens ont été affectés. Et en fait, enfin bref, c'est une. Ouais, voilà. Non, mais ce que tu cherches à dire, c'est que, en fait. Sorry. We're getting there. We will understand together. It's true that a clan. Did you get that? It's not only a family, but it's also it's a kind of, and all the family is connected. And it's broader than just a family. Is that right? It's like a small tribe. Yeah. Yes. Yeah. Exactly. Наверное, ближе всего будет из слова род. То есть это как маленькое племя, несколько семей из одного рода собираются вместе. Excuse-moi. Okay. Bon, pour la deuxième question, est-ce qu'ils ont eu l'argent? Ils n'ont toujours pas reçu leur argent, mais il y a eu des business grants et des compensations financières pour les destructions des terrains. Okay. So, and as for the second question about did they get the money or not? No, they didn't. They got business grants. They received smaller parts of the money, but it was only some of them got little money for as a compensation for using their land, but the money they were promised, the royalties they never got. В общем-то, они не получили денег, то есть единственное, что им заплатили небольшую совсем часть, но им не заплатили те роялти, которые они должны были получить. То есть только небольшую часть им заплатили, а основную сумму нет. Просто в России просто захватывают территории, все, никто ничего не платит. Представьтесь, пожалуйста. Копылова Марина Копылова said that in Russia they often just take the land without any money, so. Okay, sorry. Я хотела спросить, вот вам препятствовали в съемках на последнем этапе, вы сказали, как вы защищались во время съемок? То есть вы выставляли какую-то дополнительную охрану вокруг себя? Вот вы как женщина, как вы ходили на съемочную площадку? How your
how have you protected yourself during the shooting? Because you are a beautiful woman, and had you any security? Ok. Est-ce que je peux juste revenir sur la question d'avant? There's something before answering that question and that compliment. Celine would like to go back to the previous question. There was something she'd like to add first. Okay, Could you do that? Ce que je veux juste dire, c'est que ça remonte la généalogie remonte à cette génération, et qu'en fait c'est extrêmement compliqué pour eux de savoir à qui appartient la terre, parce que ça remonte à très loin, et que donc ça crée du conflit. C'est ça le problème aussi. So one of the main problems with the land there is that l'appartenance remonte à cette génération de famille. It goes back 16 generations back with among the tribes, among the clan, and so it's very difficult to really know who the land belongs to. So that's what makes things extremely difficult. And conflict. Одна из главных сложностей заключается в том, что там было 16 поколений, и очень сложно разобраться, кому же в итоге принадлежит эта земля. То есть в этом основная из причин конфликтов и войн между кланами, потому что на 16 поколений никто не может определить, чья же она на самом деле. Merci pour le compliment. So thank you for the compliment. For the next question. I think it. Je crois que ça m'a vraiment. I think it protected me. The fact that I was a very small woman without any. Like I wasn't driving a car. I was really by myself, and I think my fragilité apparente. Your fragility. Celine looked vulnerable there, and not aggressive. So I think that was the first point that really protected me. That's the first thing. Я думаю, что главное, что меня защищало, это то, что я была там вот такой вот миниатюрной женщиной. Я сама водила машину, я все делала сама, и, возможно, именно моя хрупкость и уязвимость меня защищала. Я не была агрессивной, я как раз просто оставалась собой, поэтому со мной ничего не произошло, это меня защищало. Et la deuxième chose, c'est que the second thing is that I was speaking their language. I came without a car, speaking their language, trying to talk with them and sharing their food, sharing their house. And I know that at some point, some people were they wanted to be angry at me, but then when they saw I was speaking their language, it really made them feel acknowledged. And it was very important. And the first thing is, А второй вещью было то, что я разговаривала на их языке, я ела их еду и общалась с ними. И даже когда они собирались на меня злиться, когда они видели это, они сразу переставали злиться. То есть я старалась максимально быть ближе к ним. And the last thing is that the family members, the clan members, they built a house for I and then for the filming team when they came with me inside their family property, and I was always accompanied by them, and it really protected me because it made me a part of the clan, so I was protected by the network. Yeah. И третье — это то, что меня приняли члены семьи, члены клана, они почти всегда меня сопровождали, и это было тоже такой важным охранительным моментом. Еще вопросы? Представьтесь, пожалуйста. Фишкин Игорь, гильдия кинокритиков. Но я должен сначала извиниться. Я, увы, смотрел этот фильм с полуфильм, я опоздал. Поздно приехал, поэтому, может быть, об этом шла речь. Просто обычно обвиняют вот в таких ситуациях западную компанию. Вот здесь американская фирма ExxonMobil.
есть такие обвинения. И вот я просто вспоминаю, когда вот времена биполярного мира, 70-е, вот первая половина 80-х, то у развивающихся стран, таких как Папуа-Новая Гвинея, была свобода маневра. Если американцы или вот другие западные компании, в общем-то, надоедали, они обращались к социалистическому лагерю и наоборот. Сейчас, кажется, такой свободной маневра нет. То есть вот два связанные вопросы. Считаете ли вы, что в произошедшем есть вина компании ExxonMobil? И можно ли сыграть на противоречиях сейчас? Быть может, какую-нибудь китайскую, уж не знаю, компанию пригласить вместо ExxonMobil или что-то в этом роде? Вот во времена биполярного мира там, может быть, было у развивающихся стран преимущество, в отличие от нынешней ситуации. Я сокращу немного вопрос, если вы не возражаете. The question is that do you think that ExxonMobil there is the main fault of ExxonMobil in this situation, and the second part of the question is that in the 70s or 80s, where we had a world with two main powers like USA and socialist countries, Papua New Guinea, and countries like this, they could choose one power. And what do you think about now? Do they can the second chance to be protected from USA and from ExxonMobil, maybe China company? And who is guilty in this situation, do you think? You mean who is responsible? Who is responsible, yeah. Do they choose a side? Yeah. And are they free in they choosing the side now? I don't think so. But I know that in the case of ExxonMobil, it was China against the USA, and it was a diplomatic matter. But the government just, I think, a pris le plus au front. Well, the government went for the best contract with the most money, and it was ExxonMobil that gave that offered the most money. Yeah. I think it really works like that in PNG. They have so many projects like that, and they just vont au plus au front. And they go for the most expensive one. Нет, я так не думаю, что у них есть свобода выбора, потому что правительство просто выбирает, кто им даст больше денег, и у ExxonMobil до этого там был Китай. Собственно, просто сейчас у ExxonMobil очень много с ними проектов, поэтому они их и выбрали. And they are also part of the Commonwealth, and ils étaient sous tutelle australienne jusqu'à 1975. Donc ce projet, c'est un projet entre qui est soutenu par l'Australie et les États-Unis. Il y a aussi Ulster qui est dedans. And so, Celine said, Papua New Guinea is part of the Commonwealth, and they've been under Australian tutorship for years, and they only got their independence in 1975. And so that's why they were more drawn towards Western countries, Australia or the USA. It was more natural in a way. And Australia is part of the project. И, собственно, до 1978 года они принадлежали Commonwealth и были колонии и принадлежали к Австралии, ну, в общем-то, к более западным странам, и это было более естественно, более, что ли, привычно и для них. Но сейчас получается, что Григорий Александрович, я верно перевожу? То есть они утверждают, что под колониальным господством им было бы лучше, чем сейчас свободными. Да. Так, понятно. Да. Но что это не то, что было лучше, просто было более естественно для них.
One more question. Для меня все-таки непонятно, вот я уперлась. Они землю продали, то есть заключили договоры какие-то с ними или что? За что они получают деньги? Вот хотят получить деньги за землю по договору или как? Как у них это происходило? Да, я отвечу сама, потому что, да, они подписали договор и должны были получить за это роялти. Отчисление, да, за землю, потому что земля принадлежит кланам изначально. Ага. И им ее обещали. Еще один маленький вопрос. Скажите, а в Россию вы не хотели бы приехать поснимать? А? У нас потрясающая ситуация с Федеральным дорожным агентством Росавтодор, который строит там, где строить вообще как бы ничего нельзя. И люди категорически против, но все люди молчат в России. Они вот выступают только в городе Москве в основном. That's not a question, but suggestion to come to Russia to shoot here, because in Russia we have a federal agency, transport agency, which makes roads in every land which they would like to make a road, and people in Russia keep silent. So come to Russia and shoot here, if you like. Еще вопросы? One more question. Один вопрос такой, скорее, творческую сторону затрагивает. Селин, вы много лет делали радиопередачи, да, как корреспондент, как автор. И сейчас сделали фильм, который является полной противоположностью радиопередач, поскольку это совершенно другой метод повествования. Вот как вы переключились из одной модели в другую? I will translate myself. Celine, for many, many years you've been a radio author and reporter, so you are used to a certain type, a certain mode of narration, right? And now you are making a film with a totally different mode of narration, actually conflicting with the voiceover radio type narration. Please comment on what it was for you from the creative point of view, okay? Okay. Yeah, I wanted to, I think, well, I wanted to show it in image, of course, PNG. I wanted to stop being separated by a microphone. I wanted to film life as it was se dérouler, quoi. Capturer la vie sur le vif. Capturer la vie sur le vif. To capture life as it occurred. Ok, d'accord. Wait, We've got it. Yeah. Собственно, первый раз, как раз, когда я приехала снимать Папуа-Новую Гвинею, я хотела максимально устраниться от микрофона. Я хотела хватать жизнь, снимать ее, как она есть. I wanted to, life as it occurred, and because I think it was. I wanted to. Je vais le dire en français. I will tell in French. J'avais envie de comprendre comment la société fonctionnait, je sais pas, de mieux. J'arrive pas. Non, de mieux comprendre comment. Mais c'est après aussi d'un point de vue narratif et comment t'es passé au film, ce que ça t'a permis de faire. Sorry, I'm thinking about the question, and I find it difficult to answer that. Ouais, je sais pas. Voilà. Sorry, I don't. But it's also it's what you said earlier. Maybe it's that. Well, Papua New Guinea is in such a situation, and it's a place that is unique. And what's going on over there is like it's like a modern gold rush, and that's what you wanted to show. And I think, like,
le choc des mondes est très visuel et c'était l'impossible rencontre que je voulais filmer et que je voulais raconter, et je pense que ça passait aussi par l'image très fortement. And also, what struck Celine was the confrontation of two worlds, and only cinema could actually show it the way she was seeing it, and that's why it was so frustrating to only be in radio documentaries, and that's why she really had to go to film. Собственно, Новая Гвинея — это настолько уникальное место, что Gold Rush — это клад, да? Клад, да, золотая жила. Да, как во времена золотой лихорадки, это как бы то, что происходит там сейчас, эти уникальные процессы, они похожи на времена золотой лихорадки, и там сейчас происходит столкновение двух сил, двух волей, и снять это можно передать только с помощью документальной камеры, с помощью документального кино. Et c'était c'était un processus naturel auquel j'ai pas vraiment pensé, parce que je crois que j'avais tellement envie d'en faire un film, et notamment d'aller vers des modes de narration plus proches du cinéma, de la fiction, voir la vie cette famille vivre. Et voilà. It was a very natural thing to go from radio documentaries to that film, and that's why it was. Celine's finding it hard to answer the question, is that it came naturally and she just had to do it. And what was the second part of what you said? Et parce que j'avais très envie de raconter une histoire. And she wanted to use every tool in the, filmmaking narrative possibilities. She wanted to use all of these tools to fully show what was going on there. And to tell the story of a family, which is difficult in radio. Собственно, это был достаточно естественным процессом, переход от радиопрограмм к документалистике. Селина просто понимала, что она должна поехать и вот это снять, и хотела использовать все возможности документальной камеры, которой нет у радио, просто все снимать, жизнь как она есть. Коллеги, последний вопрос, и надо будет заканчивать. Огромное спасибо вам, Селина, за красивый фильм, за этот восхитительный финал, просто очень красивый финал фильма с птицами. Так. Я хотела спросить, как вы снимали вот этих орущих на трибуне людей? Вы где стояли в этот момент? Такое впечатление, что они из будущего кричат в сегодняшний день. Вот, то есть, такой поворот хороший, ракурс хороший, вообще все замечательно. Thank you, Selina, for your very beautiful movie, and for the final of the movie, the birds, very beautiful. And the question is, how have you been shooting the people who are standing on the tribunes, ракурс? On the podium? How have you been chosen their position for shooting? Because of... So thank you so much for the compliment. Well, it was quite easy because I was so integrated inside the clan, and so they really and because it's very interesting. It's because I'm a white person. I was a white woman in this place, and doors open when you are a white person. They feel that you are an official, or tu vois. Vas-y. So I'm speaking in English. Это было очень легко, потому что я была полностью интегрирована в их сообщество, ну и кроме того, я белая женщина, а если ты белый человек, там для тебя открыты все двери, они воспринимают тебя как кого-то официального, значительного. А можно еще один вопрос? Continue, please. Sorry, no, just the big men, they thought I was there for them. They are very proud people. When I say big men, it's like the politicians. They are very proud people, and so they wanted to be filmed as well. And one of them was thinking I was filming for
tourism. And so he made me even talk on the podium, and he presented me in front of the whole crowd. But I was always on the side of this family and clan, and I was always there for them. Yeah. Ну, это было еще очень легко сделать, потому что все эти большие мужчины там, они очень горды собой, очень самоуверены, и они были в полной уверенности, что для них было большим удовольствием, что их снимают. И один из этих людей думал вообще, что я снимаю в туристических целях, поэтому они всюду меня пускали. And just obviously, ExxonMobil, the representants, well, ExxonMobil, they weren't very happy to see us there, and they were taking pictures of us just to identify who we were, and they forbid us from filming the gas plant as well. The ExxonMobil representatives. Yeah. Who you see, the blonde woman, among others. She was against shooting or not? No, against. She wasn't happy to see us there. And so they were taking pictures of us just to identify us, I think. And they also forbid us from filming the gas plant. On devait ruser pour filmer. Yeah, you had to be cunning to be able to shoot the plant. The gas plant. Собственно, единственный, кто не был счастлив от того, что мы там снимаем, это была компания ExxonMobil, в частности, та женщина, которая приезжала, фотографировалась тогда, если помните, с племенем, и они фотографировали нас, видимо, для того, чтобы нас потом идентифицировать, и они вообще были против того, чтобы мы снимали на заводе или рядом. Можно последний вопрос? One last question, please. Yeah? Меня зовут Светлана Прокудина, я режиссер, и у меня такой же путь, как у Селин, от радио к документалистике. А вопрос такой, как изменилась жизнь в этом поселке с момента ваших съемок, и появились ли там те блага цивилизации, которые им обещали чиновники? My name is Svetlana Prokudina. I'm a director, and I have the same way. I worked in the radio, and now I'm a documentary director. And I have one question: how have the life been changed since you're shooting there? And did they get the civilization and progress which they were told they will have or not? Nothing has changed, unfortunately. And this film is made of two shootings that happened 5 years apart. And the talks, the promises, and life are the same. So you can't see which meeting is from 5 years ago or which meeting is from today. And unfortunately, a year after, nothing has changed. They are still in the silence and ignored. Yeah. К сожалению, ничего не изменилось. Между двумя съемочными периодами прошло 5 лет, и нельзя отличить то, что было обещано в первом съемочном периоде, то, что обещают сейчас. Разговоры остаются разговорами. Сейчас все ровно то же самое, никаких благ цивилизации до людей не дошло. Спасибо. Thank you, Celine. Thank you. That was I think we understood each other, so we were happy to present your film